Всем привет! В общем, мне придется это открывать тут. Ну, то есть я получила этих лабубустичей, и мне придется этих лабубустичей открывать тут дома. Прикольно. Привет! В общем, мне придется... Я купила вот этих лабубустичей. Всем привет! В общем, я купила этих лабубустичей, которые я должна была распаковывать в самолете. А оказывается, в самолет не пускают с этим. Да, с этой бомбиной вот этой огромной. Да, сюда не, ну, то есть не пускают, так что придется мне открывать это тут. Так, погнали, что ли. Вот лабубу-стичи, вот такие они. Привет! В общем, вот они лабубу, эти стичи. Мне придется этих лабубу-стичи открывать тут. Вот такие они. Мне придется их тут открывать. Кстати, вот это секретный. Вот это секретный. Мне придется открывать их тут дома, потому что как бы самолет, оказывается, не пустят вот такую бомбину. Так что поехали открывать. Идеи тут должны быть карточки. Так, открываем. Вот тут вот так вот мы делаем. Угу. Сейчас я сделаю. Вот такая красота. Тут их 6 штук. Погнали. Начинаем с вот этого. Так, ну что, погнали. Блин, я так не хотела тут это открывать. Ой, я так не хотела это тут открывать. Я хотела в самолете. Но нельзя. Вот просто... Мне сейчас слезы наворачиваются. Оказывается, это нельзя туда в самолет брать. Ладно, давайте что ли это тут откроем. Вот такие они. Тут есть вот такие секретные и вот такие они. Я по себе очень сильно, вот знаете, прям очень сильно. Я бы хотела себе такого голубенького. Дальше я хотела бы себе вот такого и, конечно же, секретный. Так, погнали открывать. Блин. Вау. Блин, жалко. Там должна быть карточка, да. Но я надеюсь, там будет эта карточка, потому что... А где карточка? А в смысле? Чего? А где карточка? Ладно. А вот она вот тут, вот она, это карточка. Есть карточка. Тут есть карточка. Я очень этому рада. Ну, наконец. Так, погнали, боже. Так, я уже сказала, какие я хочу. Я хочу либо синенького, либо вот такого розовенького, либо секретного. Либо я хочу оранжевого, либо вот такого розовенького с мороженьким, миленьким таким. Так, погнали. Боже. Первые смотрите вы. Давайте я вас вот так поставлю. Первые вы смотрите. Мне страшно. Какой тут? И тут карточка. Не страшно, не страшно, не страшно, не страшно. Блин, какой невинный он. Это какой у нас с рыбкой? Я его, конечно... А, в смысле? Это с чем вообще? Тут ничего-то непонятно. А в смысле, а почему тут такой? Интересно, а он не снимается, кстати. Ладно, я немного не понимаю, ну, с кем он, с чем он. Вот, короче, вот такой он. И вот он вот такой. Это он, получается, это оранжевый. А почему он типа тут розовый, а тут он типа оранжевый? А мне все равно. Ну ладно, погнали открывать дальше. Блин, я, короче, вот это все мы оставим. Да, я даже вот эту коробку оставлю. Большую вот эту коробку оставлю. Погнали открывать второго. Блин, мне так нравится. Но мне очень жалко то, что мне придется его тут открывать. Ну, и даже я сейчас открываю, потому что туда нельзя. Блин, я порвала уже. Да, угу. Погнали, я открываю уже. Да, угу. Слава богу, тут карточки нет. Так, в этот раз, вот в этом, я хочу себе... Я не хочу себе повторки. Так, погнали. Я хочу себе вот такое. Тут их 6 штук. И вообще есть шанс, что мне выпадет секретка. Так, погнали. Где этот? Где этот, короче? А, вот он, вот штучка. Погнали, вы смотрите первое. Кто там? Кто там? Кто там? Кто там? Не страшно. Раз, два, три.
Здравствуйте, он с морозиком, какой я прям и хотел. Так, где карточка? Вот она карточка. Чего? А что за бред? Что за бред? А почему? Типа, ладно. Фуф, это не повторки, слава тебе, Господи. Вот, тут мороженка, а тут такая рыбка. Тут две одинаковые карточки, я не знаю, правда, почему. Ну, ладно. Но они, слава богу, они разные, они не одинаковые. Получается, тут они все. А почему, кстати? Они все тут розовые. Не поняла. В этот раз я хочу себе очень синенького. Вот прям я очень сильно его хочу. Мы открыли с вами уже, сейчас открываем третью коробку. Открываем третью коробку. Блин, мне жалко. Вот она. И тут карточка. Ну, она будет опять одинаковая. Ой, я вот сейчас просто глаза, вот видите, закрыла. Кто тут? Так. Мне страшно. Это повторка или нет? Фу, мне страшно. Какая моя реакция будет? Я не знаю, видно или нет. Раз, два, три. О май гад. Он с коктейльчиком. Они почему-то все розовые. В чем проблема? В чем прикол? Я надеюсь, тут нет прослушки? Нет, тут нет ничего. Третий уже лабуба открыт. Не понял. А тут они вот тут, смотрите, ребят, вот тут они две одинаковые, а тут отдельная другая карточка. Это странно, но тут нет повторов, в том-то и дело. Хорошо, уже 3 штуки есть. 4, ну блин, я не могу, мне очень жалко. Я не могу больше, мне очень жалко. Я хочу плакать. Можно мне поплакать? Мне не дают плакать. Короче, погнали дальше открывать. Короче, вы уже понимаете, каких я хочу. Я хочу очень сильно себе синего. То есть у меня прям, знаете, душа прям просится, чтобы попался синий. Тут, кстати, есть такая дырочка. Это синий, кажется. Какой? Вот я закрыла глаза. Какой? Боже, где карточка? Где карточка? Я не вижу карточку. Я не знаю, где карточка. Я не знаю, где карточка. Вот она. Я пакет пошла. Карточка. Вот. Я вообще правильно показываю. Мне страшно. Раз, два, три. Повторка. Тут повторка. Дайте мне поплакать. Вот что вы понимаете, тут повторка. Две повторки. Погнали дальше. Две повторки. Я просто сейчас реально плачу. Мне не везет. Но не думайте, тоже я выдавливаю слезы. Ничего я не выдавливаю. Мне обидно. Мне правда очень обидно. Ой, бы сейчас не пошел. Закрыла глаза. Мне хочется. Это что? Чего? Опять? Вы прикиньте, мне 3 повторки. 3 повторки. Вот 2 повторки. Вот 3 повторка. Тут 3 повторки. Последний, короче, у меня остался последний пакет. Тут вот так. Если сейчас опять попадется повторка, я буду плакать. Я реально, я буду плакать. Последний пакет. Остался последний пакет. Сейчас, если попадется повторка, я не знаю, что я уже сделала. Я даже уже уверена, я не буду вот закрывать глаза. Да,
Короче, тут все повторки. 4 повторки, даже 5 повторок, и одна нет. Я просто не вдавлю слезы, меня виноват. Просто вот 5 повторок и одна не повторка. Я расстроена. Мама моя офигела. То, что повторки. Короче, я погуляла. Да, это правда. Я расстроена. Моя мама их хочет продать. Ну, то есть не все. Мне одну штуку она оставит. Вот, которые как бы попадались все повторки. Одну штуку мне из этих оставит, а всех продаст. А я ей говорю, она мне говорит, я за 500 рублей продам. Да какой? Эти лабубу только стоят. Вот я на Валбересе сравнила, посмотрела. Одна штука лабубу стичей стоит, на секундочку, 1500 рублей. Капец. Мне хочется, чтобы мама, которая продала этих, ну, стичей, 4 штуки, да. 4? Да, 4. Вот. Половину хотя бы мне отдала, там насчитается, можно другие лабубу еще купить. Или мне, например, в копилку положить, я там коплю на планшет себе. Вот. Или в копилку, или новых других лабубу можно купить. Кока-кольного, кстати, например. Мне не хватает в коллекции кока-кольного одного. Вот. Расстроена, я уже немножко так успокоилась. Вот. Меня радует тот факт, то, что я по факту, я заберу половину денег, которые продаст мама моих лабубу стичей, и я на те деньги, может даже еще останется, я куплю себе кока-кольного лабубу. Там, наверное, еще даже деньги останутся, я положу к себе в копилку. Да, я рада. На этому я точно рада. Вот такая прошла распаковочка лабубу стичей. Ну, а всем пока-пока. Вы были на моем канале. Пока.